С вами снова здоровье, дорогие друзья. Доброе утро. Начну этот день с такой мудрой мысли. Из ленивого, неподвижного человека самая благосклонная судьба не создаст ничего хорошего. Я надеюсь, что вы не ленивы, что вы двигаетесь и очень уверенно и ярко идете по своей жизни. Ну а наша телевизионная клиника вновь распахивает свои двери для вас. Родители, чтобы узнать, вырастет ли ваш ребенок красивым, загляните ему в рот. Дело в том, что все, что неправильно в полости рта, все на лице. Как зубы влияют на внешность человека? У нас в гостях стоматологи-ортодонты. Прислушайтесь к храпу. Какой звук сигнализирует об опасности? Опасный храп – это прерывистый храп. Когда человек храпит, потом возникает пауза, 10, 20, 30 секунд, иногда минута. Почему храп приводит к остановке дыхания во сне? И что делать, чтобы не храпеть? Клиника боли. Избавляемся от боли в пояснице с помощью радиочастоты. Мы ставим электрод, и дальше радиочастотным воздействием происходит КБД иннервация нерва. Поднимаемся на следующую ступень в лечении боли вместе с бригадой нейрохирургов из института имени Бурденко. Сколько лет жизни отнимет курение? И почему у курильщиков синеет лицо? Это, конечно, спазм сосудов, нарушение микроциркуляции. И все это, вот, я понимаю, сейчас отразится на тепловизоре. Ставим эксперимент и вычисляем прогноз жизни в специальном проекте программы «Как не умереть». Сбрось лишнее. Ожирение и щитовидная железа. Какая между ними связь? Мы называем это гипотиреоз. Гипоснижение, тиреоз щитовидное, снижение функции щитовидной железы. Поэтому все процессы обмена веществ в организме были замедлены. Нормализовать обмен веществ и запустить процесс снижения веса помогают эндокринологи. А когда у тебя день рождения? Ты помнишь, когда у тебя день рождения? Да. Так, и когда же у тебя день рождения? Доброе утро, друзья. Катюш, ты пока подумай, когда у тебя день рождения. А я хочу представить вам наших сегодняшних гостей. У нас в гостях стоматологи-ортодонты. Это люди, отвечающие за то, как будут ваши дети дышать, говорить и какое у них будет лицо. Вот такая удивительная есть в стоматологии профессия, которая называется ортодонтия. Итак, у нас в гостях профессор, доктор медицинских наук, член-корреспондент Российской академии медицинских наук, президент Российской ассоциации ортодонтов Леонид Семенович Персин. Вот это слово ортодонтия странное, его никто толком не знает. Как оно переводится? Ортодонтия – это один из разделов стоматологии, который занимается диагностикой и лечением зубочелюстных аномалий и деформаций. И вот этот термин был дан более 200 лет тому назад, и в переводе означает «прямой зуб». То есть тогда, когда врачи-ортодонты только занимались исправлением неправильно расположенных зубов. Но в дальнейшем появилось много аномалий зубочелюстной системы, и мы стали заниматься зубочелюстно-лицевой ортопедией. Вот так выглядят человеческие зубы. Глядя на них, мы замечаем дефекты, но не можем себе представить, что от того, как растут зубы, зависит внешность человека, его способность дышать и говорить. Это правильно растущие зубы. Такие люди имеют приятное лицо и прекрасно дышат. А это нарушенное состояние зубочелюстной системы. Смотрите, подбородок и нижняя челюсть сдвинуты назад. В результате резко уменьшается дыхательная щель. Такие дети храпят по ночам, а взрослые вообще могут умереть от остановки дыхания во сне. И посмотрите, как плохо выглядят люди с недоразвитой нижней челюстью. А вот другая ситуация. Нижняя челюсть очень большая. Тоже нарушение роста и формирования зубов. Если такая внешность будет у вашего ребенка, то в жизни ему придется нелегко. То, как во рту расположены зубы, врачи-ортодонты называют прикус. Прикус – это смыкание зубных рядов
но мы это считаем, что состояние центральной окклюзии, так называемой, то есть тогда, когда наблюдается множественное смыкание зубов антагонистов. Итак, вот смыкание зубов. Это сейчас каждый должен сделать у себя дома, глядя на нас. Сомкните зубы. И сейчас мы вам покажем, какой прикус является идеальным, нормальным. Вот идеально сомкнулись зубы. Чуть-чуть верхние зубы выступают перекрывают вперед. нижние. Чуть-чуть перекрывают нижние. Это норма. Но вообще идеальное смыкание. Как ключ к замку. Верхние зубы смыкаются с Вы нижними. совершенно правильно сказали, потому что был такой великий стоматолог-ортодонт Энгель, который вот он назвал смыкание шестых зубов ключ окклюзии пунктом фиксум. Да. Поэтому совершенно правильно вы сказали. Признаков правильного прикуса много, но самостоятельно вы можете проверить самые простые. Итак, когда вы смыкаете зубы, то верхние зубы примерно на 1 миллиметр перекрывают нижние, не больше. Дальше линия между передними зубами сверху и снизу идеально совпадает. Все боковые зубы имеют по 2 зуба антагониста, расположенных напротив. А вот так выглядит неправильный прикус и лицо человека с таким прикусом. И за этим лицом тоже нарушенный прикус. Дело в том, что все, что неправильно в полости рта, все на лице. И вот существуют определенные внешние лицевые признаки, по которым можно сказать, что прикус неправильный. А учитывая, что эстетика лица настолько актуальна в настоящее время, что все обращают на внешний вид. И, конечно, когда изменяются черты лица, то, конечно, нужно пойти опять же к врачу-ортодонту и посмотреть. Может быть, это связано с прикусом? Это первое. Второе, есть определенные функции зубочелюстной системы. Это жевание, дыхание, глотание и речь. И вот эти все функции нарушаются в результате того, что прикус неправильный. Вот я хочу сказать, почему мы вам об этом рассказываем, друзья. Потому что все эти состояния очень хорошо лечатся сегодня врачами, стоматологами, ортодонтами. И вы обязательно должны со своим ребенком к такому врачу сходить. В каком возрасте? Первый визит. К нам дети начинают приходить с возраста 3-3,5 лет, тогда, когда уже прорезались временные зубы и формируется вот такой вот временный прикус. Прикус Итак, постоянно. 3-3,5 года, друзья, когда у ребенка уже выросли молочные зубы. Это возраст, когда вы обязательно должны прийти к врачу-ортодонту. Итак, у нашей Катюши все ничего, да? У нашей Анна Катюши Борисовна, всё какие замечательно. советы можно дать родителям, Кати? Безусловно, требуется регулярная диспансеризация, регулярное обследование ребеночка у врача-ортодонта. Это прежде всего. Но было бы хорошо, чтобы уже ребенок переходил на более жесткую пищу. Почему? Потому что должно быть идти активное развитие зубочелюстной системы. И, конечно, более жесткая пища, она будет способствовать нормальному развитию Морковку грызть, яблоко, да? Да. Дорогие мамы и папы, этот разговор про то, как сформировать правильный прикус у ребенка, как дать ему возможность вырасти красивым, хорошо дышать и хорошо говорить, мы продолжим в наших следующих программах. Спасибо большое докторам. Наша программа продолжается. Ну, а из нашего процедурного кабинета сегодня всю ночь доносился храп. Поспать в клинике пациентку уговорили доктора. Перед сном на ее тело прикрепили множество датчиков. И всю ночь изучали, происходят ли во сне остановки дыхания. Смерть от остановки дыхания – это самое страшное следствие храпа. Доброе утро. Доброе утро. Ну что, друзья, у нас сегодня в нашей телевизионной клинике всю ночь провела пациентка Алла Павловна Вострикова. Мы начинаем большой, серьезный, в нескольких программах разговор о храпе, потому что храп не только мешает окружающим. Храп, к сожалению, может быть причиной гибели человека во сне, потому что именно во время храпа возникает остановка дыхания во сне. Ну что ж, давайте посмотрим, как образуется храп. Через нос и глотку воздух проходит по гортани и попадает в легкие. У некоторых людей с возрастом мышцы мягкого неба расслабляются и обвисают.
Они перекрывают просвет гортани так, что воздух не может протиснуться сквозь узкую щель. Может наступить ситуация, когда обвисшая мышца полностью перекроет просвет для воздуха. Тогда и наступит остановка дыхания, и человек может погибнуть. Какие симптомы говорят о том, что храп может быть опасен? Причем я хочу, знаете, чтобы вы симптомы разделили на две группы. Что чувствует храпящий и что могут заметить любящие его люди, которые слушают этот храп. Опасный храп – это прерывистый храп. Когда человек храпит, потом возникает пауза, 10, 20, 30 секунд, иногда минута, а потом громкое Близкие всхрапывание. думают, ну слава богу, он перестал. И потом опять Нет, всхрапывание, и скорее он близкие пошел. говорят, боже мой, он перестал дышать. Иногда это прямо циклически происходит, буквально несколько десятков раз в час. И вот если такая ситуация, окружающие замечают громкие всхрапывания с избыточной двигательной активностью, иногда пациент вскрикивает, стонет, переворачивается. Вот это очень серьезная ситуация, которая требует обращения к врачу. Ничего такого муж не рассказывал, с вами не бывало? Ну, пока, наверное, боится рассказывать. Что может чувствовать сам храпящий? Что его может насторожить и заставить пойти к врачу? Действительно, есть симптомы, которые позволяют заподозрить ситуацию. Первое – это поверхностный, беспокойный, неосвежающий сон. Вот вроде бы человек проспал свои 8 часов, а встает ужасно разбитый, с больной головой, с высоким давлением. То есть получается, что как будто бы и не спал. Второе – это учащенное ночное мочеиспускание. В состоянии стресса почки продуцируют больше мочи, и человек может 3-4 раза за ночь полным мочевым пузырем ходить помочиться. Следующее – это тяжелейшая дневная сонливость. Опять же, вроде бы человек поспал, встал, пошел на работу, сначала заснул за рулем автомобиля, извините, в пробке. Или в автобусе. Или в автобусе, да, потом заснул за рабочим столом, потом заснул на собрании, хорошо, если не в президиуме, да, и захрапел. Ну и последнее, если у человека прогрессивно нарастает масса тела, вес. О чем мы говорим? Что нарушается гормональный профиль, недостаток кислорода приводит к прогрессирующему ожирению, и это порочный круг. У Аллы Павловны мы, к счастью, не обнаружили катастрофических проблем. Есть храп, есть легкая форма болезни остановок дыхания во сне. То есть, да, остановки были, но они не критичны, и они не привели к нарушениям на ЭКГ, они не привели к тяжелому падению насыщения крови кислородом. Хотя, конечно, звоночек уже серьезный. Прозвенел. Поэтому сегодня мы решили показать вам то, что вы можете сделать дома. С первого совета начну я. Надо похудеть, Алла Павловна. Стыдно в 46 лет выглядеть на 58. Похудев, вы можете просто избавиться от храпа. Это очень важно. И теперь упражнения. Да? Давайте показывать упражнения, которые вы можете делать дома. Никто не нужен. Делайте сами и будете лечиться от остановок дыхания во сне и от храпа. Первое упражнение. Надуваете щеки, да, и вот так перекатываете воздух из одной щеки в другую. Да, надувайте эту щеку. 30-40 раз надуть обе щеки. Второе упражнение. Язык пытаемся достать подбородка. Выдвигаем язык. Давайте. Выдвигаем, ничего страшного. Вот так, как будто хотите показать язык. Во время таких упражнений начинают работать мышцы глотки и верхнего неба. Постоянные тренировки повышают их тонус. В результате во время сна небо не будет обвисать и перекрывать гортань. В результате вы перестанете храпеть. И последнее упражнение, когда вы упираетесь рукой в нижнюю челюсть кзади, вот давите ее назад. Вот так. Да, а саму челюсть выдвигаете вперед. Вот, да, вот так. Регулярные занятия в течение месяца ситуацию при неосложненном храпе могут вообще устранить. При легких формах болезни, по крайней мере, на 50% облегчить. Единственное, что это нужно делать регулярно. Как любые мышцы, если бросить тренировать, постепенно ситуация вернется к обратной.
Вот так, друзья, такие простейшие упражнения могут избавить вас от храпа, а значит, от остановки дыхания во сне. В следующей программе мы продолжим разговор о тех угрозах, которые несет обыкновенный храп. Спасибо большое Роману Вячеславовичу Бузунову, доктору медицинских наук и заслуженному врачу России. Наша программа продолжается. С вами снова здоровье, дорогие друзья. Простой вопрос. Как не умереть? Нам иногда кажется, что ответ на него знает только Господь Бог. На самом деле ответ на него знают врачи-кардиологи. Но самое главное, лично вы можете сделать так, что вы не умрете, что вы проживете долгую жизнь в радости и счастье. Представляю вам Юрия Николаевича Бражника. Юрий Николаевич, вам сколько лет? 46. Сколько лет вы намерены прожить, Юрий Николаевич? 80. 80. Ну вот до 80 мы не знаем, как что удастся Юрию Николаевичу. А вот десятилетний прогноз жизни определить сможем. Дорогие друзья, любой из вас этот десятилетний прогноз жизни для себя самого может определить на нашем сайте «Здоровье.инфо». Мы разместили на нем вот такую чудесную таблицу, созданную врачами-кардиологами, Европейским обществом кардиологов. Давайте еще раз повторим 5 факторов риска, которые могут радикально сократить жизнь человека в ближайшие 10 лет. Как они звучат, Рафаэль Георгиевич? Пол, мужской или женский, возраст, уровень артериального давления, уровень холестерина крови и курит человек или не курит. Итак, вы мужчина. Прогноз для мужчин раза в 2 примерно хуже, чем для женщин. Вам 46 лет. Это довольно молодой возраст. Это хорошо. Вы курите. Это плохо. Давление вам сейчас измерит наш доктор Ирина Дмитриевна Сапунова. Она вам измерит давление и уровень холестерина. А пока идет обследование, мы расскажем вам о таком факторе риска, как курение. И проведем научный эксперимент. Наш пациент курит, и мы разрешим ему закурить прямо в нашей лаборатории. Закуривайте. В момент курения нашего героя снимает тепловизорная камера. Вот что происходит? Вот курильщики, они же ничего не понимают, что с ними происходит. А что реально происходит во время курения? Ну, очень много идет процессов, и в первую очередь, конечно, это спазм сосудов. И то, о чем мы уже много говорили, тромбоциты слипаться начинают, то есть кровоснабжение нарушается. Так процесс курения сегодня фиксирует тепловизорная камера. Ее принцип работы прост. Она воспринимает то тепло, которое излучает поверхность тела человека. Посмотрите, сейчас голова нашего пациента в лучах тепловизора выглядит красной. Это говорит о том, что кровоснабжение хорошее, сосуды раскрыты, все в норме. Но вот наш пациент начинает курить. И посмотрите, изображение его головы на мониторе зеленеет и даже синеет. Это говорит о том, что никотин вызвал спазм всех поверхностных сосудов. Они перестали выделять тепло, поэтому изменился цвет изображения. К сожалению, тепловизор не видит, что то же самое происходит в сердце и в мозге. И именно так развивается инфаркт миокарда и инсульт у курильщиков. Когда Юрий Николаевич к нам зашел, я решила, что это человек, мужчина лет 58, даже его спросила, потому что я знала, что к нам придет гость 46 лет, и не поверила, что вам 46. Это говорит о том, что уже ваши факторы риска налицо и на лице. Давление у вас 136,86, это пока ничего, но уже пограничные значения. И уровень холестерина практически 6. Уже, да. Высокий. Это уже повышенный холестерин. Все измерения выполнены, Юрий Николаевич. И прямо сейчас мы включаем часы вашей жизни. Ваш личный прогноз. Ваш личный риск погибнуть в ближайшие 10 лет от инфаркта миокарда или инсульта. И я думаю, что у него риск достаточно очень высокий. Итак, возраст отнимет у нашего пациента 8%. Пол – еще 2%. Курение – 9%. Давление пока нормальное – 2%.
и повышенный уровень холестерина еще 2%. Риск погибнуть в ближайшие 10 лет у вас составляет 23%. Если перевести это в годы, то из 10 лет, которые вам отпущены ближайших, вы можете 2 года, 4 месяца не прожить. Это то, что вы отнимаете лично у себя, Юрий Николаевич. Понятно? Ваш вклад. Каждый год количество лет, которые вы будете отнимать у себя, будет увеличиваться, потому что годы ухудшают прогноз. Есть за что бороться или вам наплевать? Есть? Конечно. Что же вы намерены делать, Юрий Николаевич? Рафаэль Гигамович, вот скажите мне, почему-то в России существует поверье, что если я курить брошу, мне будет еще хуже. Вообще, вот что говорит медицина, высокая наука по поводу курения? Ну, это как раз тот фактор риска, для которого нет нормальных показателей. И рекомендация однозначная. Я уже даже не знаю таких врачей, которые говорят что-то другое, что, конечно, надо бросать курить, независимо от ситуации. Итак, вот смотрите, если вы ликвидируете 3 фактора риска, которые у вас есть: курение, вы бросите курить, повышенный уровень холестерина, и у вас будет всегда нормальное давление, сейчас вы увидите, как улучшится ваш прогноз. Риски снизятся до 0, Юрий Николаевич. 0% будет составлять для вас риск умереть от инфаркта или инсульта в ближайшие 10 лет. Чтобы не умереть, вы должны ликвидировать 3 фактора риска. Бросить курить. При помощи лекарств удерживать давление в норме. И также при помощи лекарств нормализовать уровень холестерина. Вот так, друзья. Еще раз повторю, что любой из вас может определить свои риски на нашем сайте. Там эта знаменитая таблица размещена, и вы можете не только определить риски, но и, снижая ваши риски, бросая курить, нормализуя холестерин и давление, вы увидите, как будет улучшаться прогноз вашей жизни на глазах. Еще раз хочу сказать, что у нас в гостях был академик Аганов, директор Института профилактической медицины и президент Российской ассоциации кардиологов. Наша программа продолжается. Спонсор нашей программы – общество с ограниченной ответственностью «Фора-Фарм», выпускающее крем «Суставит Форте» с противовоспалительным действием и биостимулирующим комплексом. Ваши суставы не болят? Суставит Форте – источник хондроитина и глюкозамина. Суставит Форте – надежный помощник ваших суставов. Сейчас есть боль? Нету. Доброе утро, дорогие и любимые хирурги. Ну вот, на секундочку, хирурги пока проверяют болевые точки, дорогие друзья, а я вам только напомню, что речь идет о боли в спине. Данный пациент, у него сильно выраженные боли в поясничном отделе позвоночника. И боли связаны не с проблемой с диском, а боли связаны с проблемой с межпозвонковыми суставами. Это суставы, которые вместе с диском обеспечивают движение межпозвоночного сегмента. И подчас именно они обусловливают довольно выраженные боли в спине. Итак, друзья, есть особое место в нашем позвоночном столбе, которое отвечает за мучительные нечеловеческие боли. Это место находится между позвонками, да? У позвонкового сустава. В этом месте проходит нерв, который собирает болевые импульсы от позвоночного сустава и передает их дальше. Если этот нерв мы уничтожим, то просто и болевые импульсы больше не будут проходить, и болей в спине после этого не будет. Причина боли у пациента – воспаление суставов в позвоночном столбе. Из-за воспаления раздражается особый болевой нерв. Он передает импульсы в спинной и головной мозг. Лечение таблетками не помогает. Болевая блокада тоже не дает результата. Сегодня этот особый нерв будет уничтожен с помощью радиочастоты. А вот вообще не опасно, что мы уничтожим нерв? Вдруг после этого не будет двигаться нога? Никакой другой функции, кроме чувствительной, кроме болевой, этот нерв не несет. Мы находимся далеко от корешков спинного мозга и от других нервных образований. То есть никакой травмы, никакой опасности, никаких осложнений данная операция не несет. Через крошечный прокол к эпицентру боли подводится игла-проводник.
Она выполняет роль тоннеля, по которому к нерву подведут электрод с радиочастотой. Я хочу обратить внимание наших телезрителей. При всей элегантности у нас здесь установлен электронно-оптический преобразователь. Вот эта машина, это рентген, да, Николай Александрович? Да. И хирурги работают не на глазок. Все абсолютно точно сориентировано. ЭОП или электронно-оптический преобразователь позволяет в очень большой точностью расположить необходимые в данной ситуации иголки в организме человека, исходя из костных структур, которые мы видим на данном приборе, что позволяет делать эту манипуляцию абсолютно безопасно. Смотрите, на кончик электрода подается радиочастота. Она воздействует на нерв и лишает его возможности передавать болевые импульсы в мозг. В результате боль у пациента полностью проходит. И хочу сказать, что пациент сейчас не спит. Он не хочет, чтобы мы показывали его лицо, но голос его мы услышим. Скажите, больно или нет? Нет, не болит. Не больно. Когда вы отпустите домой человека? Через час? Сейчас он придет в палату, он тут же может встать, мы где-то полчаса понаблюдаем, и он идет домой. Вот так. А в гостях у нас был институт нейрохирургии имени Бурденко. Покажите нам, пожалуйста, на 5 секунд ваши лица. Тут уже у нас Мы все... уже можем заканчивать, можем разбираться. Да. Покажите, ребят. Вместо перчаток снимите маски. Вот такая у нас нейрохирургическая бригада. Николай Александрович Коновалов. Вместе с ним в бригаде Станислав Дмитриевич Прошутинский. И единственная женщина на эту орду мужчин – это наша чудесная операционная сестра Людмила Николаевна Терентьева. Спасибо вам большое. Пациента сейчас будем поднимать. Наша программа продолжается. С вами снова «Здоровье», дорогие друзья. И сейчас время нашего проекта «Сбрось лишнее». Напомню вам, что у нас 4 группы худеющих. Одна из них мужская, потому что мужское ожирение – это особое дело. Сегодня мы встретимся с Валерием Гусевым, который уже потерял 25 килограммов. И вы знаете, прежде чем эта встреча произойдет, я очень хочу, чтобы все, кто к нам присоединился и худеет вместе с нами на огромных просторах России, обратил внимание на маленькую железу, которая как бабочка расположена вот здесь. Это щитовидная железа. Так вот, именно от того, как работает щитовидная железа, зависит ваш вес, дорогие друзья. Итак, через несколько минут встреча с Валерием Гусевым, которого как раз именно эта железа и подвела. А пока я напомню вам, каким он пришел в наш проект. Сдайте, пожалуйста, отчет, сколько мы КАМАЗов перевезли, сколько соли. Вот. В общем, я все нормально, все доехал. Что за соли, что за КАМАЗы вы обсуждаете, Валерий? Ладно. Соль и КАМАЗы – это наша работа, перевозка грузов. Валерий Гусев руководит речным портом в Набережных Челнах. В начале проекта он весил 131 килограмм. Кандидат философских наук, преподаватель географии и биологии, обладатель красного диплома. Он и у нас стал настоящим отличником. Строго соблюдал все принципы правильного питания и посещал все процедуры в клинике доктора Мойсенко. Наверняка сейчас на вас смотрят все ваши подчиненные речного порта. Вот что бы вы им сказали в эти минуты? Привет им всем. Я отдыхаю и худею. Но просто похудеть, соблюдая рекомендации врачей-диетологов, для Валерия Гусева было трудно. Причина его ожирения совершенно особенная. И это вовремя обнаружила доктор Калинченко. Если у Аркадия Атарика причиной лишнего веса был низкий уровень тестостерона, то у Валерия Гусева снижена функция щитовидной железы. Это известнейшее заболевание, гипотиреоз. Вы можете все про это заболевание писать. И это всем известно, что люди с гипотиреозом поправляются. И когда мы начинаем лечить гипотиреоз, все худеют. Получается, щитовидку я восстановлю, и у меня вес пойдет вниз. Да, да, у вас основная причина снижения функции щитовидной железы. Валерию назначили лечение, и его результат – минус 25 килограммов. Доброе утро, дорогие друзья! Валерий Гусев. Валер, проходите к нам. Один из 2 героев нашей мужской группы. Смотрел на себя и удивлялся.
Сказал, что будет пугать таким Да. собой детей. На память вы себе взять. Детей, если они будут неправильно питаться. Валер, скажите, сколько вы потеряли в весе? Ну, почти 25 килограмм. Когда мы рассказываем о мужском ожирении, мы говорим главным образом о тестостероне. Здесь ситуация была совершенно другая. У Валеры оказалось снижение функции гормонов щитовидной железы. То есть было мало гормонов? Мало гормонов щитовидной железы. Мы называем это гипотиреоз. Гипоснижение, тиреоз щитовидной, снижение функции щитовидной железы. Поэтому все процессы обмена веществ в организме были замедлены. Итак, щитовидная железа по форме напоминает бабочку. Она вырабатывает гормоны, которые дают нам энергию жизни. Именно эти гормоны повышают обмен веществ и сжигают жиры. Когда выработка гормонов щитовидной железы снижена, то сжигание жира замедляется. Человек поправляется, как бы мало он ни ел. Поэтому Валеру научили не только правильно питаться, но и назначили ему гормоны щитовидной железы в таблетках. Вот щитовидная железа выходит из строя, она уже выходит из строя навсегда, разрушается аутоиммунными процессами. Вот, поэтому он будет получать пожизненно гормоны щитовидной железы. И вот еще как бы один результат, как восполнение гормонального дефицита нормализует обмен веществ. Я хочу передать слово Риме Васильевне, потому что Рима Васильевна занималась питанием, обучением правильному питанию. Еще и еще раз я хочу повторить, что без того, что человек научится питаться, или, как говорят врачи, изменит свое пищевое поведение, ничего не получится. Валера молодец, он радует всех наших сотрудников, он радует нас, врачей, и он нас слышит. И, во всяком случае, Валера сейчас понял, как важно понимать, что питание – это самое главное, наверное, для формирования новой фигуры. Мужчине трудно это соблюдать или можно? Это можно. В принципе, если захотеть цель поставить, то, в принципе, почему Можно нет? выработать привычку. Это уже привычка. Я вот... Конечно. Да, есть ради чего. Ради мужского здоровья. Он раньше был сильный человек, и мышечная масса у него была хорошая, и она сохраняется. Вес уходит за счет подкожной клетчатки. Почти 25 килограммов потерял, причем большая половина, это 17 за счет подкожной жировой клетчатки. Он из красной зоны, из зоны опасности, да, уже уходит. Инфаркт, инсульт, перешел уже в зону риска. У него было сначала 131. Вот это я был. Вот эти две женщины, друзья, вот таких добились результатов. Посмотрите. То есть какие я, потери. в принципе, я со своей стороны все, к Валере потеряла профессиональный интерес. То есть я для него сделала все, что могла. Мы нормализовали ему полностью гормональный фон. И обратите внимание, да, что объем талии насколько уменьшился, сохраняются плечи, хорошие руки. Ну вот настоящий мужчина в хорошей форме. Ваши пожелания всем. Главное не отчаиваться и верить в себя. А остальное все приложится. С хорошими докторами. Да, с хорошими докторами. С хорошими докторами все приложится. Да. Каждому нужно пожелать найти так хорошего доктора. Друзья, нам повезло, потому что в нашем проекте работают лучшие из лучших. Еще раз вам назову имена этих чудесных женщин. Они, кстати, отвечают на ваши вопросы на нашем сайте. Причем делают это по-честному, за что им отдельное спасибо, потому что ответы на вопросы отнимают огромное время. Рима Васильевна Мосенко, Светлана Юрьевна Калинченко. Делают из Валерия Гусева красавца-мужчину. Спонсор программы здоровья – общество с ограниченной ответственностью «Фора-Фарм», выпускающее крем «Суставит Форте» с биостимулирующим противовоспалительным комплексом. Ваши суставы не болят? Суставит Форте – источник хондроитина и глюкозамина. Суставит Форте – надежный помощник ваших суставов. Наша программа заканчивается, дорогие друзья. И каждый раз, когда я встречаюсь с героями нашего проекта «Сбрось лишнее», я всегда вспоминаю вот какие мудрые слова. Мы находим в жизни лишь то, что в нее вкладываем. Каждому из вас, как всегда, я желаю здоровья и счастья. И напоминаю, что ровно через неделю, в воскресенье утром на Первом канале, телевизионная клиника «Программа здоровья» распахнет свои двери для вас. Здоровья всем!